Salam. Salam. Мне кажется, мы это уже записываем просто приветствие в десятый раз, но что ж поделать. Сегодня я в гостях у Алины. А Май... <св> в моей рубрике "Взгляды изнутри жизни в Турции» появилась новая жертва. Так что сегодня мы расспросим все, что она думает о Турции, как ей здесь живется, как ей учится турецкий, как она на нем разговаривает, как ей окружающие люди. Ну тогда поехали! Алина, ну давай представляйся нашим зрителям, расскажи о себе. Меня зовут Алина, я из Казахстана, мне 24 года, надо все как, это. как хочешь. Это видео без подготовки. Это первый раз я приехала в Турцию в 2015 году. Она а... уже отвечает на мой следующий вопрос. Серьёзно? Это как раз была ли ты в Турции до переезда? Ну давай отвечай сразу, да, на два. Давай. А, нас отправили с института на практику. Можно было пройти практику, в принципе, и в России. Тоже я училась в России 4 года. Но вот мы все-таки решили съездить на практику в Турцию. Конечно, это намного <саливаться> <саливаться> лучше. Вот, но познакомилась я с мужем, получается, в 2016 году. На следующий год, когда я приехала уже работать. Кстати, те, кто хотят работать так же, как и я, гидом в Турции или в какой-нибудь другой стране. Это, в принципе, не сложно сюда приехать работать, работа классная. У да лайфхаки изнутри, да. да. Мы оставим с Ангелиной ссылку вам снизу, контакты одной женщины, которая занимается этими всеми делами, этими всеми движениями. Вот, получается, проверенный человек, можно к нему обратиться. Можно а... не бояться о том, что вас там продадут или будут использовать, то есть это стопроцентный вариант со всех городов России, а нету такой фишки, что я помню, я когда устраивала аэрофлот, я параллельно смотрела гиды где-то за границей, там везде требовались э, учеба, диплом из туризма, то есть, а так как я экономист и дипломат, но мне не хотелось. ну кстати, да, есть такое, Нет, но только с Турции, что вот здесь такой диплом однозначно нужен. но вы наверняка напишите вот, вот по этой ссылочке, Нет, и вам все там но... расскажут с этой женщиной такой диплом не нужен. Вот, поэтому я думаю, что можно сразу туда обращаться, но это стопроцентный вариант, там какую-то предварительную оплату вы делаете, ну, то есть, и уже едете за границу работать, это, кстати, очень классная вещь, очень развивает, да. Вот, И ну то уж... есть супер, я до сих пор скучаю по этой работе, конечно, то, что я уже вышла замуж, поэтому да, да, да. у меня нет возможности, у меня уже нет возможности вот так работать, но работа очень классная, вот эти вот закаты, рассветы, постоянно красивые виды, эти пальмы, короче, да, вот эти отели, постоянно в отелях, кто там кушает, что еще что-то, вот эти аэропорты. Это наша тема, надо лишь покушать. Вот, то есть это очень классно ну это лучше, чем просто так сидеть, да, то есть и еще будет... и денег позаработать. Кто-то сюда приезжает и зарабатывает деньги, копит и что-то. Но у меня не получалось копить, я сразу все деньги у -у -у. сразу же здесь оставляла. то есть практически ни копейки домой не привезла. Но еще я знаю, что вот по таким программам многие наши девчонки выходят вот как раз замуж. Да, я вот ведь... так познакомилась. Да, а, если вы получается не это. Женщина, которая меня отправляла, это получится моя преподавательница с института. Если бы не она, я, например, не познакомилась бы со своим мужем, хотя мы и боялись, все-таки мы были молодые И Зеленые. Да, зеленые. Ну то есть все, что не делается, все к лучшему в принципе ты рассказала о себе немножко рассказала как переехала и рассказала что до переезда работала где там в Алании в Мармарисе да где -то только да я работала сначала в Мармарисе Фети в Даламани в Алании ну, ты, ну то есть все турецкое побережье она объехала тогда перейдем к какому вопросу что тебя удивило в Турции какие особенности менталитета тебя прям настолько поразили что ты сказала о май гад что вообще куда я попала может что-то интересное про свадьбы, может что-то интересное про уважение к старшим. Ну таких, в принципе, примеров очень много и то, что Но мы уже здесь достаточно долго живем. У меня получится вот в сентябре этого года будет три года, как я знакома со своим мужем, а с переезда получится на пару месяцев. Позже. Много чего уже нам кажется нормальным, Обыденно, да, да. обыденным, хотя когда первый раз мы приехали, то есть это нас удивляло, шокировало. Ну, например, мне э, понравилось, удивило после России, где все люди такие злые, к тебе относятся как бы с презрением, вот так просто на улице подойти, э, там если с кем-то поговорить, человек от тебя сразу шарохается, здесь нет нет такого здесь люди сразу улыбаются так, очень. да улыбчивые всегда рады помочь я отдельно хотела сказать про мужчин если про отношения то турки получаются очень ревнивые мне вот мой муж говорил что допустим мы идем я не смотрю там кто-то смотрит на меня или нет но он мне говорит вот люди на тебя смотрят или я когда вижу, что кто-то мимо нас прошел, он поворачивается, ну, с таким mm. злым видом. Но если повода вы не даете, да, все у вас будет... Да, хорошо. если не давать повода, то, в принципе, все нормально будет. Вот. Ну, конечно, я могу вот так вот пошутить. Ну, там, кто мне пишет сообщение, я тебе не покажу, там, uh -huh. все такое. Но он знает, что это все шутка. Ну, как бы, это у нас доверительные отношения. Ну, конечно, во всех семьях по-разному. А вот традиции про целование рук старшим или про то, что ты называешь своих свекрой, и свекровь там мамой папой вот это меня до сих пор удивляет да это было очень сложно сразу же как только мы познакомились с родителями но ну, не сразу через какое-то время там может быть через месяц через дали когда я уже второй раз к ним приехала я сначала получается к ним никак не обращалась то есть сразу как какая-то просьба какая была да во-первых я говорила с ними на вы я не обращалась там ни по имени, никак, потому что, ну, как бы я тоже стеснялась. Потом мне начали говорить родители, не родители, а мама, что вот называй меня мама, типа вот ты моя дочка. Да. Но у нас такие в семье доверительные отношения, поэтому если что-то нас там, я не знаю, не устраивает, что-то нас смущает, мы сразу об этом говорим. Ну, у меня, в принципе, характер такой, что я что-то, если у меня есть внутри, я это не держу, а лучше я сразу выскажу, как бы это не было плохо или хорошо. Вот, и я сказала свекрови о том, что я пока не могу, мне надо привыкнуть. Я ей сказала, что у нас так не принято говорить, но если вам хочется, ну, я как бы Приду постараюсь, да, да, но дайте мне время, ну, и это случится. Вот, но самое главное, не, не комплексовать. После того, как я один-два раза сказала своей свекрови мама после того как я один два раза своему свекру сказала папа уже третий и последующие разы это было очень легко главное на этом не акцентировать внимание и скорее всего они то думают что мы вкладываем какой-то прям такой глубокий смысл угу. а мы просто хотим их порадовать но да. мама и папа у нас одни вот, вот если с этой мыслью говорить и называть так своих старых родителей, в принципе, это будет намного проще, да. чем переступать через себя и вкладывать какой-то более глубокий смысл. Но ну, все-таки отношения э, с родителями мужа должны быть хорошие, лучше с ними не конфликтовать. Все-таки это э, его родители, ну и называть их мама, папа. Ну даже после этого у меня как бы и отношения даже с, к ним стало лучше. У нас mm -hmm. в принципе отношения в семье, не знаю, есть у тебя такой вопрос или нет? Отношения в семье мне все-таки со свекром, со свекровью очень сильно повезло. Они очень, такие... очень милые. Да. Добрые, я тоже У меня есть, получается, мои вторые родители, с которыми я всегда могу посоветоваться со Это самое главное, что опора у тебя здесь есть. А какое мнение у тебя сложилось о турках и турчанках? Ты как-то разделяешь их на мужчин и женщин? Вот там, я не знаю. Турчанки красивые, или наоборот, как у многих сложилось впечатление, что они ухоженные. Или там турки все такие прям горячие-горячие, все бородачи, не вылазят из спортзала, или все они какие-то а, мальчики с побережья. Ну, Но зовут. меня никто не обижает, поэтому... Как ты относишься к человеку, так и к тебе будут относиться. Здесь, в принципе, люди жизнерадостные, приятные и хорошие если ты будешь смотреть на них как-то косо, естественно, к тебе будет такое же отношение не очень хорошее. Поэтому э, мне не встречались, вот честно скажу, мне не встречались ни разу какие-то плохие люди. Либо я их просто не замечала, не обращала внимания, не зацикливалась, но э, вот таких вот прям плохих людей, которые делают плохо мне, вот чтобы у них характер был плохой, таких людей я не встречала. А вот Опиши, пожалуйста, турков и турчанок вот одним-двумя словами. Вот девушки такие, мужчины такие. Говори нестию словами, тогда. А, турчанки, они энергичные, постоянно на позитиве, очень хорошо за собой ухаживают. Единственный минус, что очень много они курят, поэтому Это да. стареет кожа очень быстро. А мужчины? мужчины парой слов взыки так не расхваливай турецкие мужчины в основном джентльмены опять же если мы не будем брать аулы какие-то деревни да везде по-разному вообще в принципе это видео не нужно воспринимать так что вот так как мы говорим все вот так и есть нет такого нет это в зависимости от района Стамбула, в зависимости даже от районов. Не только Турции, от города, да. да. А от района Стамбула. От района, очень да, многое зависит. Да. Ну что, можно сказать еще про турков? В основном они маменькины сыночки, можно так сказать. Но я не сказала бы, что это минус. Самое главное, не ревновать. <с2> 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 а можно еще сказать про турков, даже не знаю Вспыльчивые? Да, вспыльчивые ну, Мне это, кажется... кажется, еще обидчивые Уж не знаю, насколько это про турков Но вот буквально недавно на э, паре в томэри Мы с нашим учителем обсуждали Что вот обычно девушки-славянки Пытаются в, в ссоре, в разговоре Поговорить, объяснить Почему так случилось А вот турки, они в себе все замалчивают Но потом, спустя какое-то время и, как ты рассказывала, да. припоминают тебе это да. Почему они это все держат в себе, я до сих пор не понимаю. Да. И ну, Грион, если это даже тур учитель нам обобщил, то есть он знает свои, видимо, особенности, и может он и наших девчонок наслужился за 20 лет с лишним работы в Тамере, так что... Ну, да, у него уже опыт как-никак.